Приветствую, друзья! Сегодня у нас превью третьего поколения Сварна. Это не полноценный обзор, это очень интересный материал, об этом чуточку позже. Вначале я бы хотел сделать анонс всех материалов, которые будут. Как вы знаете, Ультротек — это про железки, это про очень серьезное качество и про железки, соответственно, про тесты. Поэтому по третьему Сварну будет много материалов. Будет тест Рекса 121, это зверюга адовая, 67 единиц по Роквеллу. Будет полноценный обзор серийной модели. Там мы тоже коснемся, конкретно там мы ножик разберем, буквально разберем до винтика и посмотрим, как он устроен. Сегодня же я бы хотел сделать, на мой взгляд, очень интересный материал. Как оно обычно происходит? Ведь обычно производитель, закладывая в какую-то модель, закладывает идеи, закладывает какие-то технологические навороты, закладывает какие-то интересные фишки. И вот это, приходя к пользователю, встречает его оценку. Порой так бывает, что пользователь в идее, заложенной производителем, видит совершенно иное. Так появляется обратная связь. И вот благодаря обратной связи, благодаря полученному опыту, благодаря совершенству технологий и, главным образом, возможностям, ведь далеко не всегда мы можем воплотить в жизни все, что хотим. Для этого существует масса ограничений. Появляется второе поколение, третье поколение и так далее. И вот проследить этот путь, пронаблюдать прогресс производителя, пронаблюдать то, каким образом происходила смена поколений, на мой взгляд, очень интересно. Ключевое и принципиальное отличие первого от второго сварнов, разумеется, в клинке. На первом клин 4 мм против 3,3 мм на втором. На первом сварне основной сталью проекта был Elmax. На втором же М390. Хорошая железка, но я, как вы знаете, топлю за Elmax. Также из очевидного на втором сварне появился достаточно интересный фигурный дол. На первом сварне дол был более классическим. На первом сварне был ярко выраженный плавник по сравнению со вторым. Вообще второй сварн как модель, он подобрался, скажем так. Он стал более таким компактным, более плотно сбитым ножом. Вследствие этого изменился и плавник. На первом сварне накладки были без вставок. Карбоновые плашки вклеивались гайки. Изнутри накладки крепились на винты. На втором же появилась титановая вставка, которая прижимает карбоновую накладку к лайнеру. На втором сварне появились насечки в районе клипсы. Они нужны как в угоду лучшему удержанию, так и с дизайнерской точки зрения. Вообще насечки по всему ножу, в том числе и лайнерные, и фрезеровка на клинке, представляют из себя единый ансамбль. По сравнению с первым сварном на втором, практически полностью переработана фурнитура. Увеличен диаметр осевой и задних бонок, изменилась, соответственно, резьба. Это было сделано для большей надежности. Что любопытно, изменились крепежные гайки. Они не сильно увеличились в размерах, как вы можете заметить, но сильно изменились фактурно. Я напомню, с каждым сварном, как и с каждым Ультротеком, в комплекте идет ключ для самостоятельного обслуживания ножа. Материал гаек точно так же изменился. Вернее сказать, прокачался, если этот термин здесь уместен. Бериллиевая бронза заменила алюминиевую. Она более износостойкая и более эстетичная. Разумеется, бронза в рамках производства проходит необходимую термическую обработку. И здесь, кстати, уместно отметить, ключ, который идет в комплекте, изготовлен из латуни. Как мне видится вообще ситуация, изначально первый сварн по замыслу создателя, подчеркну, это мне это так видится, представлял собой удобный, стандартный, можно сказать, привычный нож на каждый день, в котором серьезный наукоемкий подход, фактически работа на грани технологии, сочеталась, как бы так сказать, с прямым ощущением ручного труда в виде вот этой вот специфической обработки клинка. Второй сварн же изменился не только внешне, в нем изменились изначальные подходы к производству. Я, друзья, постараюсь в свое время рассказать об этом. А пока скажу лишь, что гриндер или ленточно-шлифовальный станок при производстве не используется. Во многом ввиду этого флер хендмейда, если можно так выразиться, с ножа полностью ушел, оставив только хай-тек. При этом, разумеется, огромная доля ручного труда при производстве никуда не делась. И об этом я тоже, друзья, постараюсь рассказать. И да, мы тут не на радио.
поэтому еще постараюсь показать. Бэкспейсер стал другим. Темлячное отверстие, как вы можете заметить, было компактным и наполовину скрытым. Его увеличили, стало значительно удобней. В бэкспейсере уменьшилось количество штифтов. В ноже полностью изменилась клипса. Видите ли, на первом сварне клипса была литой из нержавеющей морозостойкой стали, на втором же фрезерованный титан. Помимо того, что для производства одной подобной клипсы используется электроэрозионный станок и фрезер. Это помимо гидроабразивной резки и всего прочего. Помимо этого на предметном столе в станке устанавливается только одна клипса за раз. Клипсу изменили по ряду причин. Во-первых, друзья, вариативность изготовления выросла порядками. Стало возможным полноценно вписать клипсу в нож. Во-вторых, сочетание стали и титана, оно условно, естественно, нормальное, но вплотную оно в любом случае проиграет сочетанию титан-титан. В-третьих, смена нержавейки на титан положительно, что очевидно, сказалось как на весе, так и на проработке баланса. Ну и в-четвертых, жесткость стальной клипсы, она выше жесткости клипсы титановой. К слову, бэкспейсер точно так же сменил материал с нержавеющей стали на титан. Механика ножа точно так же претерпела изменения. В первом сварне на шайбах стояли штифты, предотвращающие проворот шайб. Во втором же конструкция шайб усложнилась. В них появился паз и появилась соответствующая ответная часть в лайнерах. Тем самым, сохранив функционал, упростили обслуживание ножей. Удержание ножа в закрытом положении в обоих ножах осуществляется за счет шарика, но принцип разный. На первом сварне это отверстие, на втором это контур клинка. Этот прием повышает грязестойкость и упрощает процесс чистки. Также изменился сухарь. Там наверняка были важные внутренние изменения, но главное, сухарь стал потайным. Друзья, я немножко прошу прощения за радиорежим, но у нас будет отдельный материал по третьему сварну, и там я в деталях покажу весь внутренний конструктив. Да, друзья, переход от первого поколения ко второму поколению действительно можно с полным правом назвать революционным. Практически нет ни одного компонента в ноже, которого бы не коснулась какая-то модификация, усложнение. А вот переход от второго поколения к третьему, на мой взгляд, намного более заслуживает термин эволюция. Во-первых, изменился дол. Да, на первых 50 он тоже был с отверстием, но и форма, и размер отличались. Несмотря на то, что фигурный дол хорошо вписан в нож, да, я согласен, эстетически он не выбивается из общего ряда. И да, друзья, я согласен, что доля правды в доводах адептов клинков без всяких там дырок есть. Несмотря на все на это, я за вот такую форму дола. И вот почему. Прошу прощения, чуть-чуть забылся. Во-вторых, увеличился чойл. Нож банально стало удобнее точить. И мне бы хотелось думать, что не в последнюю очередь благодаря мне. В-третьих, изменился плавник. Он увеличился в размере, но корень изменений, на мой взгляд, не в этом. Если простыми словами, то плавник третьего сварна, принцип его действия, он более кнопочный, нежели на втором он скорее более рычажный. В-четвертых, клипса стала сложнее. Ко всему тому многообразию и сложности добавились, друзья, радиусы. Клипсу также доработали, исходя из пожеланий пользователей. Немного сгладили ребра и чуть-чуть изменили форму носа. В-пятых, на мой взгляд, друзья, это, пожалуй, наиболее интересное с точки зрения дизайна и модели в целом. Изменились форма вставки. Она стала двухкомпонентной. Если внимательно посмотреть на второй сварн, то мы видим очень много металла. Это очень интересное решение, но в третьем сварне решение, мне кажется, немножко более взрослое, что ли. Нож поделился воздухом, если можно так сказать. Сейчас, например, фактура полированного карбона играет значительно богаче. Она полноценно присутствует в ноже. Ну и тут, естественно, точно так же все пошло по пути усложнения, то есть вместо банально 2 деталей стало 4 детали. Конкретно этот прототип на титановой фурнитуре. Что будет в серии, что будет на лимитных проектах, мне неведомо, но посыл полной проработки фурнитуры в рамках концепции предельно ясен. Подытожим, друзья, о третьем сварне мы будем говорить еще очень и очень много. Мы его разберем до деталек, мы им порежем много и часто. Мы проверим эргономику новичка, ведь это достаточно интересный момент. Здесь, на мой взгляд,
самым лучшим результатом будет не ухудшить то, что было на втором сварне. В рамках клинка эргономика второго сварна, она феноменальна. Вот такой, друзья, был материал. Я надеюсь, вам это было интересно. Я надеюсь, у нас с вами получилось, хоть и буквально по верхам, но пробежаться по тому, как менялся нож, как модифицировалась модель, как она жила. Спасибо за просмотр. До новых встреч. Пока.